Привет! В этом видео я расскажу тебе множество интересных фактов об моде Death Remaster, о таких персонажах как Death Sans, Phantom Papyrus и Чаре, а также ты узнаешь, что будет в обновлении этого мода. Ну а мы поехали! Сюжет. Прошло множество таймлайнов по пути геноцида. Человек убил каждого монстра из подземелья, ожидая, когда что-то изменится. Санс не мог смотреть, как его друзья умирают снова и снова, поэтому он решил пойти своим путем геноцида, чтобы одолеть человека. А это означает, что ему придется уничтожить всех монстров в подземелье, включая своего брата. Санс, поглощенный своими же грехами, стал говорить про себя: это человеческое имя. Пока он полностью не сошел с ума. Но на этот раз было все по-другому. Санс замечает бойфренда, который вышел из руин. Санс телепортируется к двери, через которую Санс познакомился с Ториэль, и они начинают рэп-битву. После этих невероятных событий Санс сильно переживает, так как к этому поединку он еще не был готов. А в бойфренда начинается вселяться Чара. Чара смогла нанести ему 20 урона, и Санс быстро телепортировался. Тем временем, пока бойфренд шел к Сансу, Санс убивает Андайн для получения ОП. Санс стал чувствовать себя более уверенней, хотя совсем чуть-чуть, после чего они начинают еще рэп-баттл. Но в этот раз зрачки Деста уже чуть-чуть больше, а Андайн начинает умирать. Санс после этого рэп-баттла уже чуть-чуть растерялся. После еще одного батла Санс обезумевает и выпускает атаку на бойфренда. Он уворачивается и убивает Андайн. Санс, как последнее сыкло, просто телепортируется. После этого бойфренд приходит в последний коридор. И что же вы думаете? Он снова предлагает Сансу поучаствовать в рэп-битве, на что он, конечно же, соглашается. Пока бойфренд шел к последнему коридору, Санс смог набрать ОП, и теперь он намного сильнее, и он начинает с ним рэп-баттл. Санс стебется с бойфренда и говорит ему: ты думал, это мой коронный номер? И после этого диалога игра резко усложняется. После еще одного батла бойфренда окончательно захватывает Чара и начинает атаковать Санса. Санс не намерен сдаваться, и он говорит: мы будем безумно веселиться. Ну а Чара просто улыбается. После чего начинается самая сложная песня в этом моде. Как получить концовки? Вам просто нужно дойти до последней песни, а там вы уже решаете, что хотите. Если вы будете бить Санса, нажав на пробел, вы получаете геноцидную концовку, где убиваете Санса под песню Сноудена. После чего к нам приходит Phantom Papyrus. Если вы не будете атаковать Санса, то получите пацифистную концовку. После батла бойфренд начинает приходить в себя, и мы перемещаемся в его подсознание, где встречаем ту самую Чару Сучару. Когда вы получаете все концовки, вам открываются новые песни в реплее, в том числе и эти же песни. Особая механика. Санс на протяжении всех песен будет переворачивать вам экран. Это может сильно помешать прохождению, так как оно собьет вас с толку. При нажатии вот этих белых стрелок, они будут по чуть-чуть вам загораживать экран. Чем вы больше нажимаете на них, тем сложнее игра становится. Но по сравнению с карма-стрелками, это полная фигня. Эти стрелки будут вас бесить на протяжении почти что всех песен. Они тянут постепенно ваше здоровье вниз. Гастер Бластер, который вас тоже будет бесить, но уже на протяжении двух последних песен, он будет снижать ваше здоровье почти что до конца. Кажется, вроде ничего сложного, но не все так просто. Комбо розовые стрелки плюс Бластер — это стопроцентная смерть. Бластер отнимает у вас достаточно много здоровья, а карма вас уже добивает. Тряска экрана. Честно, это почти что и не мешает. Но чуть позже я вам расскажу, как это убрать, если оно вам так уж и мешает. Оно встречается только в пятой песне Санса. Удар. Вы можете ударить Санса ножом, тем самым отняв у него 20 здоровья, но только на 6-й песне. Благодаря этому вы сможете получить геноцидную концовку и восстановить себе полное здоровье. Движение экрана. Папирус может качать экран. Галлюцинации. Нажав на эти стрелки, то все меню будет постепенно превращаться в прозрачное. Удар Чары. Чара может ударить вас примерно раз в 5 секунд. В этой же песне Чара будет потихонечку отбирать ваше здоровье. Это примерно что и с кармой, но она намного слабее и вечная. Тактики и баги. Если вам не нравится вот эта дрожь экрана, то просто нажмите Enter и чуть-чуть подождите. Потом, как она прекратится, возвращайтесь в игру и проходите ее без тряски. Если вы часто проходите последнюю песню Санса и не можете никаким раком ее пройти, я могу ускорить вам этот процесс. Просто нажимайте на цифру 2 на клавиатуре и пропускайте начало песни. Да, эта клавиша пропускает примерно 10-15 секунд раунда. Вы можете пропускать только примерно начало песен. Если вы вдруг нажмете на двойку примерно в середине песни или уже второй раз, то по головке вас игра не погладит, а сломает очко бойфренду. Если вы чувствуете, что вы нажали на розовую стрелку и на вас скоро прилетит бластер, быстро нажимайте Enter и ждите, пока иконка не станет обычной. Факты о моде. Когда Санс убивал всех, ему не было никого жалко, кроме своего брата Папируса. Песня Red Мегалования — это отсылка на ремиксы песни Санса. Это один из первых модов, в которой вместо обычных спрайтов иконок есть анимированные. Death Sans нравится убивать очень жестокими методами. Песня Чары и Таи называются точно так же, а именно Последняя надежда. Название песни Санса Антрофобия переводится как страх перед человеком. Санс знает, что на самом деле призрак
Папируса нереален, но все равно ведет с ним разговор. Санс не может влюбиться никого из этой вселенной. Папирус в песне чуть-чуть прозрачный. Папирус это один из 3 персонажей из мода, который имеет не 3 иконки, а всего лишь 2. Чара это одна из 3 персонажей, которая не пела. Что будет в обновлении мода? Автор недавно спойлернул спроекток песни в версии 3.0. Не думаю, что она выйдет в ближайшее время. Где-то плюс-минус в конце ноября. Возможно, это уже другой Санс из другой вселенной. Хотя в этих ваших бесконечных вселенных Сансов я не шарю. Если я не прав, то можете поправить меня в комментариях. Лично мне данная песня очень понравилась. Еще нам спойлернули песню Пику и Дес Санса. Ссылочка на видео, если что, в описании. В игре скоро добавят возможность поиграть на нормале в самую сложную песню Санса. Я думаю, это достаточно хорошее решение. Если мы тут добиваем 3500 лайков, то я делаю плюсы по этому моду. Не забудь посмотреть вот эти видео, предлагай о ком мне еще сделать факты, поставь лайк и не забудь подписаться.